сегодня, чем мы их накопаем. Так вот, я немножко взвешенный, потому что мы с Светланой только что приехали из Южной Кореи, где разница 6 часов с нашим временем. Там была Всемирная философская конференция, потом, если кому-то будет интересно о ней подробнее узнать, я не расскажу. Я там выступал, читал лекции в Сеуле, в университетском городе Джинджу, И выяснилось, что проектов глобализации довольно много в мире. Вообще нам представляется, что глобализация – это один единственный некий процесс, который откуда-то с космоса спущен марсианами или Господом Богом. На самом деле в мире существует множество проектов глобализации, и китайский, и единой Европы, и Соединенных Штатов Америки, и даже у Фиделя Кастро Руса есть свой проект глобализации. Другое дело, что немножко не хватает пороху, чтобы его распространить на весь мир. Поэтому априори у России, безусловно, есть свой проект глобализации. Но прежде чем я начну раскрывать эту тему, которая, я так понимаю, остро мы некоторые из наших присутствующих, чем суть российского проекта глобализации, я хочу сказать, что я не берусь. У нас маленький, у нас если у кого-то возникает вопрос, но у нас такой порядок, сразу поднимает руку, Окей. И, да, чтобы у аудитории возникло вопрос. Окей. Значит, аудитория легла вопрос. Да. Я буду ее запитать. Да. Вот. Я должен сказать, что я не рискую сегодня высказывать какие-то концепты и теории. Я скорее выскажу э, свои э, переживания интуиции и предчувствия. Но те философы, которые в этой аудитории присутствуют, они, наверное, понимают, что в философии интуиции и предчувствия очень близки к теориям и концепциям, в отличие от математики или физики. Поэтому делайте на это стиль. Так вот, в мире существует множество проектов глобализации, как показывают мои интуиции и предчувствия. Более того, вся человеческая история – это история проектов глобализации. У Александра Великого, которого мы еще знаем как Александра Македонского, был свой проект глобализации, когда он шел со своими фалангами через восток к краю Айкумены и застрял где-то в Индии. Хорошо. Я прошу прощения, Следует ли рассматривать в этом контексте, то есть проект глобализации, это как желание починить себе весь мир. Я об этом скажу чуть позже. Если можно, я просил бы 10 или 15 минут для э, нескольких э, логических построений. А после этого буду отвечать на любые вопросы. И если можно, отключить мобильные, потому что они. Какие темнота могут повлиять на состояние сознания лектора. Так вот, у Чингисхана был свой проект глобализации. Свой проект глобализации был у Наполеона. Свой проект глобализации был у Адольфа Гитлера и Иосифа Сталина. Другое дело, что если мы слово глобализация будем понимать от слова глобус, то есть нечто круглое, то до того момента, как люди поняли, что Земля она круглая, они э, ну, говорили не о глобализации, а просто о захвате некого жизненного пространства. И, безусловно, проект глобализации ⁇ это и есть стратегия овладения миром. Овладение, в первую очередь. Другое дело, что данное овладение может быть как грубо военным, когда мы просто врываемся в какую-то страну, подчиняем ее жителей себе, подавляем их религиозную систему, насаждаем свою и начинаем эту страну эксплуатировать. А овладение миром может быть и на уровне культуры, когда наши ценности через рекламу, через некие должностной формы, входит в другую страну, в другую ментальность и меняет, меняет ее ценности, меняет ее идентичность. Если у глобализации выраженный субъект, или глобализация некий объективный процесс, который идет сам с собой, конечно, есть. Субъектом глобализации всегда выступает элита некой страны. До тех пор, пока в стране нет проекта глобализации, нет элиты. Если некая элита продуцирует не проект глобализации, а так называемую национальную идею, национальная идея начинает потихоньку поглощать и национальную элиту, и саму себя. Только проект глобализации создает жизнеспособную национальную элиту это здоровое стремление к экспансии своей национальной идеи, к ее расширению, к выходу ее в мировой контекст. Если этого нет, нет ни национальной идеи здоровой, ни национальной идеи здоровой. Есть сплошной комплекс рассортности, который маятником э, движется, переходит в комплекс ценности. Потом опять комплекс неполноценности. А вот как часто говорят в Украине. Поэтому в Украине мы имеем деградировавшую элиту, ибо у нас нет своего проекта глобализации. А почему в Украине нет своего проекта глобализации? В Украине нет своего проекта глобализации, потому что Украина находится между молотом России и наковальней Америки. И два эти проекта глобализации, российский и американский, постоянно воздействуют на Украину. И в итоге наступает вот такая вот ценностная мировоззренческая разорванность. Трагедия Украины в том, что в течение долгих веков большинство населения бессознательно или осознанно пыталась подстроиться под доминирующего пана, который приходил на эту территорию. Неважно, это были поляки, литовцы, россияне или татары. И э, вот та самая пресловутая зависть, жаба, как национальная болезнь, она связана именно с тем, что каждый хотел быть фитпанком. И замечательно украинская пословица, не так страшни фаны, как страшни Петфанки. То есть это те представители э, народа, которые выделились из среды и являются посредованием, проводником между иноземным господином и э, народной массой. И вот трагедия в том, что с одной стороны, есть безмерное желание стать таким питпанком, мы ну, на сегодняшний день, скажем, Америки или Евросоюза, получить большие гранты и доминировать в этой системе. А с другой стороны, есть скрытое отвращение к этому, отторжение этого. Вот этот внутренний конфликт рисует душевную, духовную физиономию нашего современника. Неважно, он просто капывает э, свой огород или он заседает в Верховном Совете. Внутренний конфликт, внутренняя разорванность. Таким образом, э, Украина просто распята между американским и российским проектами глобализации. В чем их принципиальное отличие? Это отличие коренится в отличие американской, или точнее англосаксонской, и э, российской ментальности. В англосаксонской ментальности главной ценностью является свобода, которая превыше любви. Любовь вторичная ценность по отношению к свободе. В российской ментальности любовь является главной ценностью, а свобода вторична по отношению к любви. В украинской ментальности любовь и свобода шизофренически смешались. И нет э, доминирующей ценности. Но вот в этом шизофреническом смешении ценностей любви и свободы в жизни человека, любви, которая порождает соборное единство, и э, свободы, которая порождает индивидуализм, персонализм, соответственно, верховенство закона, потому что как то этим персонам нужно между собой взаимодействовать, вот эта разорванность и противоречивость, она с другой стороны является огромным шансом. Потому что здесь появляется возможность построить свой собственный проект глобализации как синтез американского и российского проекта глобализации. Я сейчас не вспоминаю о китайском проекте глобализации, который тоже существует. И о европейском проекте глобализации, потому что китайский достаточно далеко от Украины, он более актуален для России, а европейский проект глобализации бесконечно слабее по отношению к Украине, чем американский или российский. И на самом деле, двигаясь в Европу, мы должны понимать, что по сравнению с Россией и... Соединенными Штатами Европа отнюдь не является таким мощным субъектом мировых изменений, как Россия, которая сейчас набирает свои имперские обороты, и Америка, которая утрачивает свои имперские обороты, но достаточно еще сильна на этой оптимистической точке я готов остановиться, и мне хочется услышать ваши вопросы, и в ходе ответа я раскрою свою позицию более полно. Пожалуйста, хорошо. Леонард Левицкий. Очень приятно. Глобализация и имперские амбиции, вот мне хотелось бы попросить, потому что, я, как я понимаю, такие мощные страны, они в прошлом имели все, практически все, и сложно сейчас назвать исключение. Э, имперские амбиции, Тут будто Португалия, Голландия, Венгрия, кто угодно, да, из европейских наших соседей, Польша, она в свое время строила, то есть может из даже из-за они потом вставали и строили какие-то имперские проекты, да. Вот э, такие. Возможно ли имперский проект в контексте глобализации для Украины, по-вашему? Глобализация в человеческой истории всегда предполагала имперский проект. Не было ни одного проекта глобализации, который не предполагал бы создания и развитие империи тех или иных И э, здесь важно понять, что м, в создании империи всегда э, взаимодействовала интеллектуальная и политическая элита. Интеллектуальная элита создавала смыслы, идеи, на которых строилась империя, ну и, соответственно, проект глобализации, а м, политическая элита давала волю к воплощению этих... Э, смыслов и идей. В 20 веке ситуация принципиально меняется. Имперское разворачивание тех или иных стран было серьезно приостановлено оружием массового поражения. В коллективное бессознательное был нанесен очень мощный удар в 1945 году после взрывов в Хиросиме и Нагасаке. Потом целый ряд испытаний атомных и водородных бомб кое-что изменил в неком коде власти, который заложен в другой стране. И воля к империи, воля к имперскому началу, она в 20 веке серьезно деформировалась. Поэтому современный тип глобализации, представленный как России, так и Соединенными Штатами, которые, на мой взгляд, являются главными игроками в этом вопросе на мировом, в мировом пространстве, он предполагает, он, проект глобализации, проекты глобализации, ну, ценностное внедрение в структуру других стран. Америка хорошо разработала технологии э, бескровных революций, которые она по всему миру такой цепочкой проводит, и благодаря которым э, делает инъекции своих ценностей страны совершенно иным ценностным мировоззренческим рядом. Культурную бомбу. Да, она забрасывает мир культурными бомбами. Россия пытается делать то же самое, но у России хуже получается. В то время Николай Бердяев очень метко сказал, что англосаксы лучшие империалисты, чем россияне. У них лучше это получается. Они лучше умеют менять идентичность. Вот мы со Светланой приехали из Южной Кореи, были на Всемирной философской конференции, там были люди из самых разных стран мира, и Штаты, и Франция, и Бельгия, и Австралия, и все они говорили на своем варианте английского языка. Австралийский английский отличается от британского, от американского. Корейский английский – это другой английский. Вот а англосаксы сумели внедрить в свой культурный генофонд э в самые разные регионы вот, мира. До да. определенного момента истории России удавалось это сделать на одной шестой части суши, и это действительно был подобный э процесс. Потом произошла перестройка, этот культурный регион, этнокультурный, был сжат до более узких пределов. Но теперь Россия делает все, чтобы опять пошло это расширение. И если Америка более жестко проводит свои ценности в пределах Соединенных Штатов, ну, вы знаете теорию и идею плавильного котла, где все ментальности просто переплавляются, и они э, остаются только в неких эстетических формах, э, маргинальных, там а могут быть американцы китайского, английского, немецкого, какого угодно происхождения, но все они уже переплавлены в американцев, они американцы то в Советском Союзе благодаря Усиху Виссарионовичу победил проект сохранения национальной, э, национального своеобразия не только на эстетическом, но и на морально-ценностном уровне. И э, я так полагаю, именно это, в конце концов, и привело к э, тому э, взрыву этнокультурному, который произошел в начале 90-х годов. Если бы победил проект э, создания СССР, который предлагал Троцкий, уже в 30-е годы сформировался бы советский народ, и возник был тот плавильный котел, подобный американскому. Городу. И на сегодняшний день <как> <в> империи <эфире, где как> противостояли друг другу, и мир по-прежнему был бы бинар. Но мир, который какое-то время был однополярным, и в котором действительно Америка играла первую стрельбу глобализации, сейчас, на мой взгляд, все больше вновь это становится бинарным, и э, война в Грузии показала, что возобновился период холодной войны между Штатами и Россией. Вот. Так что вот два этих глобализации весьма энергично противостоят друг другу, и Украина между ними просто трещит по швам, и тут только методика Айкидо через соединение и синтезирование этих подходов может привести к тому, что идентичность не будет разорвана в клочья. И наоборот, в этой ситуации можно выйти и победителем, и лидером. Вот Леся первая подняла руку, простите, пожалуйста. Ведь я хотела бы узнать, а какие, ты думаешь, есть другие продуктивные проекты, кроме проекта глобализации? Ведь э, э, так прозвучало, что можно подумать, что если нет у какого-то народа проекта глобализации, то в каком-то смысле он действительно э, обречен. Он становится внеисторическим народом. Да, да, да. Так вот, я в этом плане хотела спросить. Возможно, есть альтернативы. Ну, например, первое, что на вскидку приходит в голову, к примеру, э, Швейцария, да, народ, который совершенно определенно, да, э, вот это. Это такой проект, когда народ хочет быть островом, островом недоторканности да, определенной, то есть там, где он никого не пытается, не предъявляет каких-то экспансивских настроений, и тем не менее он удерживает какую-то свою специфику, какую-то свою идентичность удерживает, и он нигде не растворяется. То есть, возможно, все-таки есть какие-то альтернативы, потому что э, принцип реальности все-таки никому не удалось преодолеть. То есть, сможет ли Украина, поверить руководствовать принципом реальности, что если она вот завтра породит, какие-то ее высоколобые э, э, элитные интеллектуалы породят, допустим, свой проект глобализации, э, что в этом плане этот проект может чем-то хорошим закончиться? Мне очень нравится Швейцария. И не потому, что я люблю швейцарский шоколад, мне нравится государство, которое принимает все плюральности и В Украине реально есть плюральность идентичностей, но мы, игнорируя это, сознательно или бессознательно строим государство по французскому образцу. С титульной нацией, которая должна перемолоть плюральность идентичностей и загнать другие идентичности в маргинальные зоны, в идеале. И мне бы очень хотелось, чтобы Украина развивалась по модели Швейцарии. Но реалии таковы, что Швейцария всю свою историю находилась, сейчас находится в совершенно иных геополитических условиях. Украина – это буферная зона между западной протестантской католической Европой и православной Россией. И ей не удастся просто так э, стать такой точно Швейцарией в силу э, совершенной э, ментальной разности России и э, Западной Европы. В этом смысле вот такой вот швейцарский покой здесь в принципе невозможен. В сталкивается возникает... немецкое и французское начало, пусть они не сталкиваются гео, э, как бы, э, то есть там она не находится на каком-то перекрестке пересечении, да, но внутри да, два культурных вектора сталкиваются. И я думаю, что любой швейцарец разрывается этими двумя культурными векторами, довольно конфликтующих между собой этнических и таких этнополитических, этнокультурных э, проблем. Проект глобализации может быть культурным, а не военным. И если под э, проектом э, глобализации мы будем понимать проект выхода культуры того или иного народа на мировой уровень, то, мне кажется, э, в таком проекте нет э, ничего негативного. И я думаю, ты готова принять такой проект глобализации как универсальный проект. Специфика Украины в том, что она не может своей армией, своим оружием, своими мышцами э, так подвести мир, чтобы он опрокинулся перед ней, как это было в свое время после пассионарного взрыва в Монголии, и полчища Чингисхана, а потом Батухана пошли на запад. Или в эпоху Наполеона, когда полчища французов, соответственно, пошли на восток нету всего этого, но в Украине огромный креативно-интеллектуальный потенциал, что признают люди самых разных стран, и мы с Светланой лично раз убедились, общаясь и с австралийцами, и с французами, и с американцами, они готовы это признавать. И наш проект глобализации должен быть проектом смысловой и ценностной глобализации, глобализации Брахманов, а не в Шатре. Мне так это представляется. Идеи наши, деньги ваши. Вот так мы должны их с Западом. Хорошо. Сергей, очень приятно. Ну, первое, так получилось, что фактически первая половина вопроса была задана. Вот. Но есть вторая половина. Швейцария, ну хорошо, это яркое такое явление страна. Кроме Швейцарии существуют и в Европе, в том числе, и не только в Европе, тоже достаточно яркие интересные страны, ну, например, Финляндия. Швеция, которые не ложатся вот, ну, как бы ни в российский проект глобализации, ни в американский. Ну, во всяком случае, европейский. Ну, европейский, он гораздо, мы же сами сказали, не того уровня, не того масштаба и так далее. То есть, ну, это кроме этих двух стран, существует еще целый ряд стран, которые не страдают, скажем так, фигней, не маятся и не навязывают никому своих проектов, а они живут, ну, как бы вот своей внутренней жизнью. При этом они, опять же, не страдают и какой-то там национальной идеи, ну, как сверх идеи, которая к вырождению бы вела элит и так далее. То есть, не, может быть, в этом есть альтернатива? Я думаю, в свое время и Швеция, и Польша переживали, ну, как примеры таких стран, переживали свои пассионарные взрывы. Шведы, вы помните, они были под Полтавой, поляки были под Москвой, И была попытка совершить свою глобализацию. Другое дело, что эти попытки достаточно быстро закрепнулись. Но, по большому счету, все проекты глобализации исторически захлебывались. Вот Александр Великий дошел до Индии, создал величайшую в мире империю, потом через несколько поколений и правление его э, последователей, и просто эта империя распалась на куски, а потом остались только легенды об Искандере Гуроговне в э, Азии. Что произошло с империей Наполеона Великого, тоже известно, она в конце концов стала легендой. Но если в жизни народа была такая легенда, был этот пассионарный взрыв, он питает его государственность на протяжении столетий. И на сегодняшний день Франция во всех своих амбициях, во всем своем противостоянии Англии и Америки в культурной сфере, она вот этим пассионарным взрывом наполеоновской эпохи. Я в свое время с удивлением узнал, что система высшего образования во Франции, она такая же, как в те времена, когда Наполеон ее установил. И очень многие законы французские, они были написаны непосредственно на подвод. То есть вот этот героический порыв за пределы возможного задает стране некую энергию движения, обретение а национального достоинства, движение, выдвижение своих авторов на Нобелевскую премию и так далее, и так далее, и так далее. Тут этот э, список можно множить. То есть уважение к себе и, соответственно, преодоление комплекса второсортности и неоправданного комплекса сверхценности, что мы наблюдаем в нашей ментальности, а одного к другому. Вот, ну и швейцарцы в свое время в Европе тоже достаточно много воевали и ну, были у них свои пассионарные выходы за пределы Швейцарии. Но Украина сейчас не может позволить себе поразить нового Наполеона украинского. Не что, это не себе. Вернее, никому это не позволено. Это, это это не позволено никому, но я вполне допускаю, что... Э допустим, какой-то там исламский э э, фундаменталист э приобретет на э нефтедоллары какие-то э ракеты стратегические, вполне может выставить по Америке без всякого позволения. То есть э на самом деле пассионарность штука э очень непредсказуемая может быть пассионарный взрыв и вместо нескольких самолетов, которые обрушили здание торгового центра полетят ракеты. Но э, Украина она в этом смысле достаточно уравновешена. инстинкт мосохранения очень мощно здесь газеты все э, пассионарные порывы. Поэтому для Украины есть один единственный способ, как мне видится, это э, культурная креативная пассионарность. Пассионарность через э, экспорт смысл.